Всем добрый денечек. Сделаем маленький ролик такой, как бы про общее. Как я все-таки люблю эти Sony. Но они вот технологичные, как зараза. О чем здесь идет вся речь? Объектив. Какой объектив? А где тут написано вообще, какой он? Хрен его уже знает, уже не найдешь. Все потерялось. На 18-105 объектив, четверочка. G. На E-mount. Значит, здесь что было? Здесь когда-то у меня линза задняя отклеивалась. Вот. И сейчас заказчик сказал, что у него болтается задняя линза. Но она как бы, похоже, и не болталась. Я уже забыл, какие я собирал, разбирал. Вот, поэтому она здесь ходит на моторе, на шаговом таком. Ну да, вот так вот она стоит, как же она ей иначе стоит. Просто я ее уже вытащил отсюда. Вот. И она там ходит. Ага. Верхнюю я снял. А тут такие я не вытаскивал, да. Что-то я уже в них запутался сам. Вот она, эта линза. Вот она. Она там ходит. Но она не вытаскивается, потому что здесь больше немножко это самое. Надо магниты снимать. Ну, магнит такой шаговый мотор. Она там ходит, фокусируется. Фокусируется здесь к ней. Здесь к ней есть, там не здесь, а там шлейфик есть. Вот он идет. Шлейфик этой линзе. Ну и получается, что вот она такой. Ему показалось, что она болтается. Но было у меня, когда она отклеивалась от удара. Ну, вроде как она, я смотрю, что все приклеено, ничего не болтается. Вот, значит, вот есть такие вещи, как у Sony, что можно собрать, а разобрать нельзя. Вот как можно придумать такую конструкцию, вот ты можешь собрать, разобрать ты не можешь. Значит, если я разобрал ее, то я должен как бы точно так же собирать, как собирали на заводе. Ну, в принципе, я уже вам говорил об этом, что я так вроде как это самое считаю сразу же, что если там собрали на заводе, то я уже ее соберу. Я беру смело за разборку любого объектива, любой конструкции, если я даже не знаю, я никогда его в руки не брал. Вот, и то я его соберу. В принципе, если на заводе собирали его как-то. А разобрать не всегда можно. Можно только сломать. Вот. А потом я ее всю, когда уже соберу, это вот на корпусе, вот это у меня корпус основной, в котором я собираю вот это все. То есть я поставлю, это диафрагма узел. Вот, я поставлю его сюда, этот узел диафрагмы. Вот, потом я, здесь направляющая тоже есть, он же тоже ходит при зумировании. Потом я поставлю сверху сюда эту часть, которая ходит, это самая линза внутри при фокусировке, она фокусирует. Вот. Что стоит отметить, что сделано все, конечно, по-японски. Я не прочу, где его выпускали. А Чайна, ух ты, елки-палки. Это вообще Китай. Это Китай. Ну, по литью, по деталям, не знаю, мне кажется, что ну, очень хорошего качества все. Все, если не работала эта линза, не работала как надо, она болталась, то я думаю, что, возможно, этот вот шлейф стоял в разъеме плохо. То есть этот шлейф, который управляет этим вот мотором. И крутит эту линзу. Сейчас я посмотрю, может быть, я его все-таки вытащу и покажу немножко этой части. Так, ну, надо снимать этот магнит. Не буду его снимать, потому что здесь стоит на герметике, ведь он заклеенный. Но клей надо выковыривать, потом сажать на свой герметик, нет смысла.
Значит, здесь конструкция простая, ну, как бы я уже ее описал. Вот эта вот линза, здесь у нее шлейф идет, здесь у нее свой стоит магнит тоже. Вот встречный магнит на этой линзе стоит. Вот здесь вот. И она по направляющим ходит. Вот это постоянный магнит. Вот, стоит как бы просто магнитные пластины. Я думал, что их можно разобрать, но они приклеены, просто вставлен постоянный магнит, да и все. А вот здесь вот, в этой линзе, есть магнит, с которым идет шлейф, он переменный, то есть управляющий. То есть подача сюда сигнала какого-то, начинается фокусировка. Начинает ходить эта линза по направляющим, видите. Вот, я не могу ее вытащить, потому что здесь она цепляется за это магнит, вот здесь есть такое уширение. Ну и смысла нет мне ее вытаскивать. Значит, если шлейф, который идет к этому магниту, рвется, он там такой тонкий, накрученный, но вот ему рваться-то вроде как и нечего, то он это самое, то все, управления этой линзой не будет, и фокусировки никакой не будет. Вот. Но я как бы не встречал, чтобы он рвался. Единственное, что, может быть, он в разъеме не сидел. Все, такая вот ситуация. Я не хочу отковыривать, смотреть. Сейчас я посмотрю, но все-таки надо бы до конца посмотреть, потому что, ну, как бы останется мысль о том, что, может быть, все-таки шлейф порван. Так, ну разобрал я эту конструкцию, потому что иначе, если я соберу, у меня будет мысль мучить о том, вот этот вот шлейф. Видите, там катушка стоит, вот эта просто катушка, она ходит по магниту. Ну, правильно я сказал. Шаговый такой мотор. Шлейф будет мучить меня мысль о том, что целый ли этот шлейф. Значит, почему она не ходит? Ну вот шлейф целый. Вот, посажу назад на поксипольчик, и все будет нормально. Выковырял я здесь, он сидел хорошо магнит, потому что он был вставленный. Вот, так я вроде как окончательно буду знать. Ну, шлейф хороший, он тонкий такой, он все время при фокусировке все время разгибается, изгибается, но он тонко сделанный, в общем-то, без вопросов. Ну, это тоже так как-нибудь геморно сажается немножко. Ну, вот так вот. Как бы вроде бы про Sony и все. Да, но Китай удивил. Китай удивил. Хорошо, хорошо сделано все. Ну, об этом, наверное, все можно закончить. Так, ага, еще замечу одну штуку. Здесь, блин, все вообще разваливается, рассыпается прямо на ходу в руках. Стоит вот еще пластина датчика автофокуса. Вот она. Вот, видите, на это экспертом я протру. Она ходит. Так, держать надо все так, чтобы шлейф. Она вот так вот ходит, здесь датчик автофокуса с этой стороны стоит. Значит, делаем вот она. А это ходит так вот, когда она фокусируется, останавливается. Датчик автофокуса работает как датчик автофокуса. Ну, если не поржавело, что-то какая-то коричневая, такая непонятная. Не поржавело, значит нормальный. Ну все, теперь уже можно конец собирать. Потому что все уже показал. Ага. Так, ну собрал я, в общем-то, этот объектив. Так, я тут Никоном снимаю уже, как бы потому что на Соньку подцепил. Ну давайте так вот сделаем. Немножко здесь. Фокусировка тоже у этого Никона хороша. Значит, что самое интересное получилось, оказалось. Оказалась такая штука, что, как заказчик сказал, что просто линза стучит, и она не фокусируется. Ну, я вам там показывал весь мотор. Можно посмотреть, как работает мотор. Значит, что самое интересное, что вот он, когда сидит на тушке, он даже вроде на выключенной тушке стучит, видите? Она стучит. На включенной тушке эта линза, она не стучит. Она не должна стучать. Ну, как вы видели, там мотор как сделан. Там на этой линзе, на оправе этой линзы, посажена катушка.
Вот когда ток идет по этой катушке, она как бы к магниту прилипает. Ну, магнитоиндукцию можете посмотреть там в Википедии, как работает индукция. Вот, она прилипает. И получается, что, значит, эта катушка, вот, сейчас она во включенном состоянии, ходит по магниту, и получается, что он фокусируется. Как бы не фокусируется он для начала, а для начала просто перемещается линза, которая дает возможность фокусировки. А там еще датчик автофокуса стоит тоже, я вам показывал, где пластина стоит, которая датчик автофокуса. Вот он именно останавливает в этот момент объектив, останавливает эту линзу и дает резкое изображение. Вот. Поэтому, как бы, включись, родная. Вот трансфокатор у нас работает, значит, здесь я кручу рукой, и она фокусируется. Вот. Значит, я показывал там разъем. Ну да, на разъем у меня было это самое подозрение, потому что выскочил разъем. И он пытался сфокусироваться, он не мог сфокусироваться. Видите, линза не ходила. А сейчас она ходит нормально. Нормально ходит и фокусируется. Значит, странно то является для меня, что я же сам соньками не занимаюсь, и, может быть, встречал, но я уже не помню, что вот она так стучит. Это линза. Но ей не на чем там держаться, там нет такого замка. И это я, в общем-то, показывал полностью мотор. Замка там нет, который бы ее при выключенном, вот как стабилизатор, да, при выключенном стабе линза зажимается замком, таким круглым кольцом. Тоже есть у меня про стабы, там полно этих самых роликов. Здесь не зажимается ничем эта линза. Вот она как бы и конструктивно не зажимается. А вот так вот стучит. Ну, я не знаю, может быть, у Соньки в мануале к объективу есть такое, что не трясите его, если он не сидит на камере, не включенным. То есть, ну, как бы, ничего с ней не должно случиться, потому что она при фокусировке много раз так двигается. И стучит, там демпферы стоят, вот она стучит, а демпфер ударится, назад идет. Как бы, ну, не должно случиться. Шлейф не должен порваться, потому что все рассчитано на то, что она так ходила. И ходила много и часто. Ну, как бы руками так трясти. Ну, может быть, там и написано, не трясите руками, потому что не будет вам счастья. А если подключаете уже на камеру, или ну, на включенной тушке его держать все время тоже как бы не фонтан. Вот. А так она так она работает, и в общем-то она вот. Ручная фокусировка здесь есть. В общем-то, все так оно и есть. Вот все, что я хотел вам сказать. Ну, не знаю, я как бы так раньше с этим не сталкивался. Ну, хорошо сделан объектив, и, в общем-то, на этом мы и закончим.